Надо залудить вот эти 3 контакта нижних и кареточку. Подключить, собрать, подключить и проверить. Вот, готово. Залудил. Сейчас соберем. Итак, собрал все в кучку. Вот, подключил, включил зажигание. Проверяем. Левый, правый, левый. Все работает. Так. Собственно. Ага. Габариты. Габариты допа. Противотуманочка задняя. И свет. Все заработало. Дальний свет загорелся. Поморгать дальним. Все работает. Еще раз поворотники. Левый, правый. Выключили свет. Все работает. Такие дела. Подстерлись дорожки. Окислилось. Почистил, пропаял. Залудил. Вот. Пусть еще поживет. Новый покупать не буду. Все собираю, все на место. Так, ну вот. Собрал все в кучу пластмасски. Посмазал все. Полечил. Завинтил. Сейчас будем один руль. И подушку безопасности. Так, все собрал, массу подключил. Такс. Правый, левый, свет, да. Габариты, ближний, дальний загорелся, сверху лампочка моргает. Так, дополнительные фары передние. Загорелась задняя противотуманка. Еще раз поворотнички.
все работает. Вот у меня еще проблема с тахометром и спидометром. Как попало, живут своей жизнью. Вот. Включаю зажигание. Включаю, хрен просишь. Твою мать. Тупанул, блин. Тахометр абы шо показывает. Что попало? Ну, вот такие дела. 160 тысяч проехал. Все, кому будет интересно, пользуйтесь, отмечайте.